Блять, сука. Твою мать, блядь. Это вот это уходил? Ага. У нас матч тут некогда. Видно, Серега? Твою мать! Опаньки. Саня. Ёкала она. Еще и менты. Эх. Живой? Один? Ой, ну что, он ударился. Как его? Все-таки в шоке. Пешеходе-то вроде нельзя. Нет. Ебать. А что случилось? Разворачивайся. Туда разворачивайся. Мне, блядь, у меня что это? Ой, Блядь, по стеклу не едь. Ой, ёпрный. А что случилось?